Думаете, ваш храп просто неудобство для окружающих? А что если это крик о помощи вашего тела? Избыточный вес откладывается равномерно, и даже в глотке и на шее, сужая дыхательные пути. В результате храп, а иногда опасное апноэ, когда дыхание внезапно прекращается. Это сигнал, что кислорода недостаточно, отчего сердце и мозг страдают. Те, кто храпит, гарантированно просыпаются с чувством разбитости и часто имеют высокое давление. Выход есть. Сбросить лишние килограммы – лучший способ справиться с проблемой. Мой личный опыт тому доказательство. А для профилактики укрепляйте мышцы глотки. Возьмите духовой инструмент, либо займитесь вокалом. Время, проведенное вами во сне, это тоже часть вашей жизни. Пусть оно тоже будет здоровым. Подписывайтесь, чтобы узнать больше.